Не знаю, смотри, на целиковой. Тут пиздец. Ёб твою мать! Ебать колотить, сука. В 2014 году цены бензина в России могут вырасти до 15%. Я гололед, пиздец. Пиздец, сейчас мента снесет. Пиздец, на. Сейчас мы встанем на. Там мусоров собрал. Есть. Ай, блядь! Ты там на батарее высотой. Опа, блядь, пиздец. Опа! Бля! Сука! Нихуя. Красава! Вот так. Нормально едет. Тихо, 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 тихо. Придурок. Сука! Опа!
Вот это. Вау. Вот это красота. Сука, блядь. Ёбаный рот. Там сирена на брюке зачеркнутая. Да, я знаю. И все, не надо. Блядь, урод, объебал. Давай. На, блядь. Нихуя себе. Едь! Ни хрена себе. Блядь, а? Бля, я пиздец, что делать? А, сука. Ёбнутый что ли, блядь? Дебил, блядь! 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 Почему он озолотился? Проблемы начались буквально там через год, через два. Потому что люди, которые...